Всем снова здравствуйте, с вами я, Ромео Автослесарь. Сегодня хотел бы рассказать вам о стуках двигателя, в частности шум компенсаторов, гидрокомпенсаторов шум. И мне в сервисе часто задавали эти вопросы, да и по WhatsApp сейчас связался со мной один из подписчиков, интересовался о шуме двигателя, где может шуметь, что и как это вообще происходит. Смотреть видео. Итак, что хочется сказать по поводу дизеления шума в различных моторах. Различного рода шумы происходят из области распредвалов. Раз, два. В частности, вот тут видно, сейчас приближу. Так, вот они. Вот они, стаканчики. Вот эти. Вот. Под названием гидрокомпенсаторы. Вот они. Вот. Вот они в открытом положении. Кулачков. Их видно. Вот они находятся под кулачками. Вот эти стаканчики. Непосредственно шум исходит с области распредвалов, с этих стаканчиков. Эти гидрокомпенсаторы со временем, когда двигатель получает либо просроченное масло, то есть по срокам пора менять, а автолюбители, как обычно, бывает такое, что пропускает этот момент, либо в неправильном масле. То есть залито неправильно масло, и качество смазки теряется при определенном времени износа, то есть раньше положенного. И, соответственно, эти стаканчики, они начинают шуметь, подшумливать. Это происходит из-за износа данных стаканчиков в теле, в котором вот они сидят тут, в теле головы. Износ и вот эти боковинки начинает тереться то есть тело головы. Соответственно, происходит небольшой такой шум. Его как бы диагностируют путем прозвонки скопом вот отсюда, вот с этих мест, то бишь там же, где они стоят, отсюда его прозванивается, вот с бочины. Этот устанавливается фонендоскоп, прослушка двигателя, и вот здесь вот происходит шум и производится диагностика износа гидрокомпенсаторов. Что хочу сказать по поводу избежания данной проблемы двигателей, всех причем. На примере двигателя Chevrolet Cruze, это тоже F14, AF24, аналог Z18XR, Z16, AF16, A16XR. Тут нужно своевременно менять масло и масло заливать именно то, которое нужно, которое предписывает завод-производитель. И, соответственно, вы избежите преждевременного ремонта головы. А это, как известно, не маленькие деньги. В этом вся суть моего рассказа. Всем пока-пока. Не болейте коронавирусом. Ставьте лайки, подписывайтесь. Чао.